громче, громче. Человек из дома вышел, увидеть на мир поближе, снова страх. Человек много надо, чтоб была на сердце радость. Он смеется снегопадом, солнцем не видит прав. Руководитель коллектива Татьяна Владимировна Шайнер. Друзья, партнер Рейн, между прочим. Эти дети тоже принимают Рейн. Вот вам живая реклама, можно даже так сказать.